Когда мне было где-то 4 года, мои родители завели дома 2 попугайчиков. И когда в следующий раз к нам пришел мой дядя, а он такой человечек на приколе, он, естественно, научил их говорить слово «жопа». И в 4 года я не знал, что такое жопа. Как и не знал, что попугаи умеют разговаривать. Я проснулся ночью от того, что кто-то хриплым голосом из темноты говорит слово «жопа». Жопа, жопа, жопа. Какая у меня была истерика. Это был первый раз, когда у меня от страха онемело все. Я не мог даже двинуться. Я очень долго лежал и думал, что такое жопа. Это может какой-то демон. И я хотел побежать к маме, но звуки были как раз из коридора. Поэтому я с закрытыми глазами просто пошел на пролом. Я уронил тумбочку, на которой стояла клетка. Попугаи взбесились, начали орать просто жоп, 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 жопа, жопа. Я уже сквозь слезы ничего не видел. Просто боже, мама, говорю, мама, проснись, жопа идет.